Здорово, пацаны, пацаки. С вами мистер Андрюха. Я записываю на Аскарина рекординг. Посмотрим там в интернете записи. Не знаю. Наверное, буду пробовать снимать Майн. Снимай Салкинг. Попробуем. Кстати, SEA Battle. Мы спрашиваем. Да, почему ты не снимаешь SEA Battle? Буду снимать, кстати. Я еще хотел с вами поговорить. Извините, что без вебки. Я об этом не подумал. Тут рисовать можно. Да. Короче, сегодня, если вы, конечно, в нашей станице Старощербиновской живете, сегодня у нас праздник. Сейчас, короче, пошли на аттракционы. Обалдеть, просто там погуляли чуть-чуть. Ой, блин, я даже забыл. О чем там будет у нас идти речь? Ну, во-первых, извиняюсь за слово, но я хрен знает, когда там пошел, пока оттуда, блин, все выпендрятся. Потом ты зайдешь, потом тебе еще там надо кое-что сделать. Потом какой-то наркоман, блин, будет говорить по одному. Короче, люди, если вы любите материться, но кто не любит, те не материтесь. Кто любит материться, и не просто так, изучайте английский язык и материтесь лучше на нем. А то вот на козлов, вот в моей ситуации, если бы вы знали английский мат и американский, вы бы, наверное, обматерили этого козла. Напишите в комментах, какого козла. Ничего. Да, отдохнули так нормально. Да, провел я стрим. Новый подписчик. Да, я сейчас камеру смотрю. Писал здесь 60 FPS. Не должно лагать. Вот, видите, 60 FPS. Если будет лагать Майн, буду понижать FPS. 2 минутки. Загружу также еще один видос. Стоп, забыл я вам сказать. Завтра, если все получится, я запишу стрим. запишу стрим. А если вам так, не говорить... Короче, стрим... Да. Короче, реально, если все получится, стрим будет где-то в 3 часа ровно. Понятно? 3 часа ровно. Кстати, давайте попробуем зайти в Майн. Как будет лагать или не лагать. И мне надо кнопку стоп нажать, чтоб вам там зайти. Да, будем проверять это приложение на прочность. Опять проверки приложений. Вы что не советуете? Хотя в моей станице тоже живет один челик, тоже ютубер. Но у него больше подписчиков, чем у меня, но мне все равно. Короче, сейчас зайдем в мой мир, и все там обсудим. Так, пацаны, и девушки, конечно, кто меня смотрит. Короче, я появился в аду. Я не знаю, я там не снимал, но я вот сдох. И видим мы такую картину. Опять лагает. Просто пропердеться можно. Нет, я вообще найду когда-нибудь нормально. Чтоб такого не было. Понижать FPS. Понижать FPS. Видите голема? Это я им жителю настроил. Вот этим. Видел там все. Никто не лез до жителя. Блин, запись лагает. Вот видите, циферки там разные. Но вы видите, это время от времени, это то хорошо лагает.
давайте тогда, наверное, заканчивать такую 5-минутную серию. Сейчас, подождите. Вот. 5-минутную серию. Сейчас. Блин. Да, кстати, сейчас подождите, я кое-что сделаю. А перед уходом, перед уходом моего видео, хотел бы я вам прорекламировать канал Страйк. Обалденный канал. Блин, что-то дальше не крутится. Но у него там достаточно так этих видосов. Короче, люди, послушайте вот этот мой клип, не судите строго. Он обалденный клип, вы понимаете? Обалденный. Так, что мне приходит входящие? Подождите, это случайно не он пишет? Нет, ну просто... Да, это он пишет. Ну, я только что послушал его клип. Это... Вот. Блин, не читайте эти маты. Надеюсь, вы там ничего не читали. Спасибо. Короче, вот такой был видос. Это, ставьте лайки, подписывайтесь, делайте там репосты. Вот. Это главное, чтобы потом нажал. Ну вы видите, да? Вот. Короче, реально на Страйка подписывайтесь. Надеюсь, он меня тоже прорекламирует. Это. Короче, всем удачи и всем пока.